вентилятор электронный. Но, то есть это не сам он шумит от того, что вращается, чувствуете, да? Это просто комод. Вот этого хватает, чтобы ничего не делать. Это то, что я сейчас вижу. Да. Сейчас посмотрим по трубе еще что. Да, с вентилятором я понимаю, что. Вентилятор какой? Этот итальянец. Итальянец. Но он и не шумит, слушайте. Если вы убрать звук обмотки, если купить за 20-30 тысяч пульт электронный, и этот звук уйдет, ну, вы понимаете, что это обмотка, это не звук вентилятора, что стоит покупать датский за 2500 евро. Я не понимаю. Зачем? 1400 кубов поставили, он работает на 1/5 мощности. Да, это да. Просто единственное, вот у них такой вот звук, да. То есть этого звука не избежать? Потому что мне говорят, что подберите другой пульт управления с электронными мозгами, и звука обмотки не будет. Это можно убрать. Вот этот звук, который будет сейчас. У нас канал маленький. Все равно будет. Прямой, большой. Все равно будем слышать. Да. То есть я просто вам, понимаете, да, если я сейчас сделаю... Если весь канал затянуть вермикулитом внутри, это будет как шумопоглотитель какой-то, но этого, естественно, уже не сделаем, да. Вот я его включил почти на полную мощность. Видите, вот он набирает. Вот это уже шум воздуха. Это уже воздух пошел, да. А до этого это же просто обмотка. Камин бы еще, если бы сделали хорошо. Слушай, камин вроде как, никто не спорит, что он сделан плохо. Понимаете, что он сделан как-то не так. Архитекторы запроектировали его во внешнюю стену. В общем, у нас же не Европа, понимаете, здесь мороз -20 бывает. Климатическая зона совсем другая, да. Я имею в виду внутрянку. То, что сверху завалили, да. Сделали бы, например, меньше наклонную заднюю стенку, завалили бы немножко бока, сделали бы зуб как положено, это тоже был бы плюс. Потому что, во-первых, зуб не перекрывает канал, это раз. Стенка завалена одна, это два. Получается, портал у нас большой, это 3. Одно за одно цепляется понемножку тоже. Хорошо. С этой трубой все-таки 300 эта топка можно победить 300 диаметром трубы? Убрать высота здесь? 4,30. Еще раз. От зуба верхнего, не от пола. Если от пола считать, пускай тут от пола еще 5,5-6. Полезная длина была бы неплохо в районе 7-8 метров. То есть если нарастить еще 3. Для диаметра 300, да. То есть мы как раз создадим, вот этот подпор снизу, мы ему поможем тоже. Так. Однозначно, да. Дрова поднять, перегородку сделать. А нижнюю пятнашечку, если поставить пятнашку, это не поможет? Там снизу зуб поставить латунный? Или это не... Нет, камин работает, забор воздуха здесь. Как только мы опускаем, соответственно, мы забор воздуха тоже опускаем. У нас сечение топки уменьшается, по сути. Да. Соответственно, и дым у нас сюда уже не выходит. Все очень просто, физика. Скажите мне, есть уверенность, что если мы не поднимаем трубу, снимаем вентилятор, вообще его просто убираем, чтобы не было, у нас некой мешающей конструкции, что же как бы прикрывает, да, он не работающий вентилятор, мешает вытяжке, правильно? Да, конечно. Его вынимаем, делаем 30 сантиметров стекло и на основание чугунное, да, поднимаем на 10-15 сантиметров дрова. Решетка. Такая. Для дров. Решетка, которая для дров. Красивая. Да, она там 10-15 сантиметров. Классник такой, грубо говоря. Да. И тогда вам кажется, или мы можем это посчитать, что мы пройдем... Вот мороз меня пугает, у нас холодный столб спускается, у нас промерзает, грубо говоря, дымоход. Это я тоже все понимаю, да. А почему так происходит? Все очень просто. Камин — единственное отверстие, через которое воздух поступает в дом. Значит, у нас дисбаланс по вентиляции все равно есть. А должен быть подпор. Именно сюда, именно на камин. Но опять... Вентиляционщик говорит, сделайте трубу на 3 метра выше, у вас будет тяга наверх. Потому что создается Конечно, давление. вы сейчас трубу неправильно сделали, не надо к нашей вентиляции. У нас все нормально. Но это не означает, чем выше мы трубу сделаем, тем будет лучше. Это однозначно. Не означает. Не означает, это точно не означает. Будет, как мы только пройдем критическую точку, хуже будет. Обратная тяга. Будет хуже обратно, да. Так, как определить критическую точку? Есть определенный расчет: диаметр, размер портала, высота. Тут ничего сложного. Первое правило, самое простое: уровень детского сада. Газетку? Да, нужно просто тепло создать. Но можно без газеты, можно дрова. Откуда начинается процесс горения на дровах? Не снизу. Сверху. Только сверху. Сверху больше всего кислорода, меньше всего дыма, вот этой тяжелой массы, больше всего тепла.
положили дрова полностью, положили сверху либо щепки, либо какое-то топливо сухое, там не сухое, Мгм. и это дело зажгли. Мгм. Процесс пиролиза, огонь сам опустится по дровам, но сперва тепла будет много именно сверху. Физика прохождения теплого воздуха в трубе, она всегда не прямолинейна, то есть она скачкообразна. В любом случае, даже когда горит, даже когда много тепла, мало кислорода нужно, например, но камину всегда нужно много воздуха для того, чтобы прокачать трубу. Мгм. В любом случае, воздух скачет по трубе вверх-вниз, вверх-вниз. Эта амплитуда либо больше, либо меньше, но всегда движение одно и то же.